Доброго ранку усім, хто приєднується до нашої компанії а хто приєднується, той робить дуже правильний вибір. Звичайно, і трішки забігаю, забігаючи наперед, я б сказала таку штуку. Дуже приємно, що другий день поспіль у нашій студії з'являються не тільки справжні живі інструменти, а з'являється мелодійна скрипка. Вчора у нашому ефірі був Квартет, а сьогодні разом із Олексієм Вочановим, відомим гонщиком, який завітав до нас сьогодні зі своїм е, гуртом частково Кантріанаполіс, завітав і Олександр Вишневський, композитор і скрипаль. Доброго ранку вам, друзі. Всім ранку! Е, я так розумію, ви вперше подібним складом завітали до нас на ефір. У нас надо було би сьогодні троє, бо що э, повний застав Кантріанаполіс 9 чоловік. Ну по скульту к сожалению наша клубна жизнь. не настроила сцен, куда помещается девять человек. мы играем только на площадях. Поэтому э, должны были быть здесь втроем. Но гитарист то ли напился, то ли заболел. Может быть, слишком много. Либо и то, и другое. Либо слишком долго я сделал на мотоцикле. Поэтому двоих хватит. Потому что, на самом деле, скрипка – это все многообразие звуков. Саня всегда такой немножечко мрачновато грустный. Потому что обычно говорит, не надо меня гримировать. Скрипач должен вызывать жалость. Вот. Но вырываясь а, из свадьбы дня рождения, когда он во фраке и в бабочке, одягається в те, що йому дійсно наравіться ну, ну пане Олександре. Я вас бачила буквально одежда. минулого тижня в одному із джазових клубів, і ви виглядали не гірше ніж зараз, такий самий веселий. Ви просто тримаєте себе в руках. Це сіртаки граличав до що. Це видно. Скажіть, будь ласка, в який момент ви Олексій вирішили, що ну український ну, шоу-бізнес загалом я не кажу, естрада не може обійтись без творчості. Я, я так не решал, до сих пор так не думаю. На... Я всегда хотел играть на гитаре. Сейчас в современном, когда посмотрел первый раз мультфильм «Бременские музыканты». 69-го года мультик. Я 69-го года, мы с ним ровесники. Если вы знаете, в те советские времена, когда художники рисовали этот мультфильм, mm -hmm. то Трубадур не был похож в принципе ни на кого. Но вот часть вот этих животных, которых знает весь бывший Советский Союз, они были срисованы реальных таких э, рок-идолов. Потому что кот это Джимми Пейдж, у него даже вот эта вот такая э, прядь э, на голове была. А, потому что, безусловно, Мик Джаггер это осел с этими всеми. Я всегда уже Я не знаю, кто там петух. В принципе, я всегда думал, что Эрик Клэптон, ну, потому что он в очках. А потом понял, что петух и в очках это все-таки Элтон Джон, наверное. Ну, так скорее. Скорее всего. И я очень так внутренне понимаю, как страшно было художникам все рисовать. потому что КГБ же спросила бы, какого черта там оказались вот эти вот руки -дулы. Ну, чтобы показать, что они в клешах, вот как-то так развязно себя ведут. Бабушка у меня, человек, который пошел в войну, я хотел играть на гитаре, но в 70-е годы гитарист это был Мишка Квакин или Цыган. Естественно, меня отдали на баян. Я пару раз присемился все, что мог этим духовым инструментом практически. И Сейчас попадаешь там в Париж, играет кто-то бегло так mm -hmm. на баянчике, звук очень красивый, но это все прошло мимо меня. Я постепенно там дренкал на гитаре такой в три аккорда, сейчас уже в четыре. И когда лежал после больницы, э, в больнице после аварии, как-то решил, что английский язык я наверное уже не выучил. ну по крайней мере здесь. Кино смотреть не ход, книжки не читает, все болит. А вот друзья на день рождения хотели подарить фотоаппарат, я их уговорил подарить мне гитару. Ко мне в больницу ходил преподаватель, и я начал как-то осваивать это все, с, как в фильме перекресток. Вот так вот с каких-то базовых знаний. Поэтапно. И сейчас вокруг меня очень хорошие люди, друзья. Я по-прежнему настаиваю, что у нас группа, а не Алексей Мачанов. И кто-то. Если мы когда-то будем получать украинский Грэмми, я бы хотел соревноваться с бомбоксом, со скаями, может быть, со Скрябиным, с Океаном Эльзы. Ибо в последний раз, когда у нас было что-то какое-то награждение, сольные исполнители у нас получились Пономарев Саша, угу. который обо что-то ударился, переелся из костюма в мотоциклетную одежду. И если вы помните, Виталий Козловский и Ваня Дорн, которые получили попали в номинацию «Лучшая за 20 лет», при том, что Ване Дорну 23, а Виталию Кокозовскому 26. Поэтому мы все-таки группа, и в данной ситуации... Лет, ну, да, а с трех можно было... Бы Играем свою музыку, начинали, как все, с каверов, но пацаны меня так... В общем, они играют лучше, чем я езжу. И в автоспорте, если хочешь достигать хороших результатов, очень важно гоняться с сильными людьми. Ты сам становишься сильнее. Не сильнее, чем они, Ну ти ти тягнешся. Я ще розказала про те ж саме в, в, в музиці. Да. Де ви пацани зустріли? Як ви зібрались взагалі? Ви досить давно спілкуєтеся і потім вирішили, що час мм по-хорошому практиці всі семи признакомлись либо в гітарному домі у Сережки Семенова, который играет з нами, либо на дизелях джемах, там все, кто хочет. Да, то есть это происходило спонтанно и не Сашка, мы вообще познакомились в одном из ресторанов, когда мы должны были играть, он должен был играть, поскольку ему нашу музыку играть крайне сложно. Саня пошел и сказал, может я вам подыграю, но Леха Морозов сказал, а, Леха, он же не в материале, не в материале. Я говорю, Леша, то, что мы играем, скрипачем, наверное, это так осилит, ну, несложно. И вот очень важно да, но Саша был, между прочим, он был похож на такого э, коршуна, который фраг, бабочка, и мы такие в джинсах и шляпах. ритуального бюро. Человек из ритуального который, пока мы играли между песнями, умудрился рассказать все анекдоты про альтистов. Потому что я так понимаю, что я отца не узнал, что альт появился, это когда пьяный мастер струны нечаянно натянул не на скрипку, а на кофр. І от не покрасив. Мами, не віддавайте дітей навіть, тому що їх потім трають скріпачі і Звідки... так. Всі да. у вас ну, дуже така цікава назва кантріанаполіс. Звідки вона виникла? Ну, дивлячись на ваші капелюхи, можу уявити, що ви граєте кантрі або не тільки кантрі. Знаешь, я всю жизнь проходил в кепках в гоночных. И когда-то ко мне подошел фагот, такой не очень трезвый, на одном из мероприятий в центре города. И говорит, Леша, в обычной жизни он харьковчанин и часто говорит по-русски, поэтому я за украинскую мову, но фагот совершенно по-русски сказал, Леша, я слышал, что ты одел шляпу и начал что-то пытаться петь кантри. Почему? Я говорю, Олежка, мне... Удивляет этот вопрос от человека, который носит такой же американский головной убор, только кепку, но ее чаще носят на севере, и люди такие потемнее, чем те, кто носит шляпу. И пытаешься петь рэп и хип-хоп, поэтому то, у тебя тоже не вечерница и не вышиванка. Одна из самых старых гоночных трасс в мире называется Индианаполис, Она находится в одноименном городе. Мне действительно очень нравится кантри, потому что такие исполнители, как Джонни Кэш, как Райан Бинн, как... Брэд Пейсли, Гарт Брукс, Алан Джексон, Зак Браун. Это реально золотой фонд мировой, я уверен, не только американской музыки. В кантри музыканты говорят, что музыка – это не ноты, а тишина между двумя последовательно взятыми нотами, а рок и все остальное – это грамотно организованный шум. В кантри все миноры – это мажоры из параллельных тональностей. В кантри все пацаны улыбки, даже самые грустные песни, типа «Виски Лалабаевы», «Брэда Пейсли» и «Элисон Краус», они как-то, они вот обещают, что в жизни все-таки что-то наладится. В отличие от русского рока, где все, все сдохнут, ничего хорошего не будет, небеса развернутся, она залет водой, кого не залет водой. Зовсем лучшая культура, зовсем лучшая философия. Пожар. Мы не знаете це. Это же, наверное, но дело в том, что там все-таки культура, философия и музыка, она все равно пришла из Европы, потому что в Америке своего же никогда ничего не было. Она все приехала 400 лет тому назад, Отсюда. И, видимо, вот эти вот беглые были не только беглые каторжники, но и беглые музыканты. И они, когда увидели вот эти просторы, поля, вот этих мустангов, mm -hmm. вот это вот все. Вони почали думати немножко по-другому, і все вийшло достатньо позитивненько. В Україні, мені здається, ця ніша не зайнята і навіть не здається, так воно і є насправді. І ми з Єгоркою зараз дуже попросимо вас продемонструвати, що ви граєте, так, щоб наші глядачі також змогли пересвідчитись. Просимо, будь ласка, проходьте. Хлопці між іншим, прокинулися майже одночасно а, разом із нами. Приїхали сюди як ведучі Гутенборген на сьомій годині рано, навіть раніше. Тому, в принципі. Потім потрібно буде спитати, в яку фазу знову вони прокинулись. Так, добре, так. запитаємо. Альош, якщо о, ви вже готові, тоді можемо починати. Да. Як пісня називається? Зараз ми готові. А стул... Наші дуже хитрі стільці. А стул тепер теж готовий. Как песня называется Ми ще не почему? Так, зараз почувствуем. Так, почуємо. Раз, два, три. Вот. контакт. <плодисменты> Сейчас подложили аплодисменты, да? Или это, или это искренне? Ні, це наші. Для вас. Не будем мудрствовать. сильно. Утром очень важно людей не загнать в смур. Говорят, что блюз это когда хорошему человеку плохо. Сейчас уже добавляют, что поп-сайта, когда плохому человеку хорошо. Нам, в принципе, неплохо, но у нас блюз, музыка американская народная, слова наши из пережитого. Окончательно, что быть хочу с тобой, но только не слышишь ты, И петь придется в пустоту, лишь в голове оставив образ светлый, Глатая слезы на ветру. Просыпаюсь утром, хочу вернуться в сон, где продвигается все круто, И где я в тебя влюблен, не безнадежно. Не безответно и взаимно, но посмотрел вокруг себя И вижу не тебе, а зиму. Выросли деревья, дети подросли, Кто-то продвигается, а кто-то мели И возникает настроение Не написать, так позвонить. Ощущение, что воду незачем мутить и душу теребить. Вот где проигрываешь все и даже попытка выйти будет убита на корню. Хочется волком выйти, его и сейчас они пою. Стали мы мудрее, время подошло, не улыбнись скорее, пусть что было-то ушло. Давай забудем то, что в прошлом, -то. Воспоминания я боюсь Тебе на памяти хорош Остался только этот блюз сердце утренней звездой. Понял окончательно, что быть хочу с тобой, но только не слышишь ты. И петь придется в пустоту. Лишь в голове оставив образ светлый, хватая слезы на ветру. І Олексій Мачанов, Олександр Вишневський. Ой, ну мені дуже сподобалось. Дякую. А давайте прямо тут поспілкуємося не бігати по 300 разів. Що ж туди-сюди? Хіба хіба це може бути тільки на гонках? До речі, зараз хочеться поспілкуватися з вами саме туди як з гонщиком. Скажіть, будь, будь ласка, Олексій, які ну найскладніші, найвідоміші траси підкорювались в вашому автомобілі. Знаешь, я думаю, что когда выходишь на старт, без разницы, это какой-то э, мировой уровень соревнований или переносового докачки. Э, вообще говорят вот в каких-то э, элементах рукопашного боя, что любой поединок, человеку, любое соревнование нужно не для того, чтобы кого-то победить, а для того, чтобы узнать о своих слабостях и понимать, с чем бороться перед следующим соревнованием. И следующие нужны для того, чтобы быть лучше относительно самого себя вчера, они лучше, чем то, чем тот, с кем ты сейчас дерешься. Поэтому я гонялся на Нюрбург ринге, у меня там огромное количество кругов. И это действительно самый известный гоночный трек в мире, самый старый, самый опасный, самый скоростной, потому что 21 километр длина дороги. Мы летали с Сашей Солюком на ралли Турция. У нас такой знаменитый в YouTube есть Салюк Мачанов Джамп, прыжок на ралли Турции. 56 метров в длину, 6,20 высота прыжка была. Два дурака ошиблись и... И полетели. И полетели были одна секунда и две десятых в воздухе. Я, честно говоря, думал, что мы никогда не приземлимся, потому что не увидел взлетной полосы и башни с диспетчерами. Но при этом те гонки, которыми я занимался на чемпионате Украины по слалому в 99 году, они не были ничем э, не легче, чем, чем то, что происходит сейчас. Да, сейчас Porsche, BMW, сейчас совсем другие скорости. Но дело в том, что с одной стороны ездает, умение тронуться с места, затормозить, вернуть направо и налево. В общем-то, этим мы занимаемся всю, всю жизнь. Просто происходит это на разных ходах. И мне не было легче справляться с Honda Civic или Citroёn на в конце 90-х, э, чем сейчас, например, с Subaru, Porsche или BMW или таким хорошо подготовленным фордом. Самый удачный год у нас был 2008, когда мы с Андреем Кругликом в составе Racing Team Ukraine стали вторыми в абсолютном зачете длинного сезона на нюрнбург Ринге, он кланштрекен мастершафт, этот чемпионат назывался, но там стартовало 908 пилотов. Мы с Андреем были вторыми. Это такая большая украинская победа. На Сегодняшний день никто даже близко не подъехал к таким результатам вот среди украинских гонщиков но все впереди тут же опять-таки важно автоспорт это занятие очень недешевое пока не начинаешь покупать гитары думаешь что музыка подешевле потом понимаешь что в принципе, принципе, принципе да, где-то да. да я очень часто говорю да что струны и шины да вот влияют на поведение автомобиля и инструмента а, абсолютно там зависимость такая параллельная. А что сложнее было освоить? А, музычное мастерство, или мастерство а, водения авто, угу. автомобилем, ну, Спорт легче в любом случае, потому что в спорте есть какие-то показатели: голы, очки, секунды, метры, килограммы. Там всегда понятно, ты сегодня лучше, потому что ты больше поднял или быстрее проехал, а, потратил меньшее количество секунд. В музыке я никогда особо не понимал вот этих вот вариантов, кто сегодня там первый, кто второй, кто третий, никогда не понимал конкурсов, всегда понимал фестивали. Но в конкурсе в музыке есть вариант нравится, не нравится. И очень часто я обратил внимание, например, наблюдая на YouTube за той музыкой, которая мне нравится, что все песни, которые я люблю, бас-гитаристы сыграли на четырехструнной бас-гитаре, и никто даже пятую струну не цеплял. У нас сейчас очень любят пацаны вот эти вот такие по семь Фин, струн цеплять. такие на гитаре. А, Джонни Кэш это человек, у которого, наверное, даже октавы не было, но у него 9 грэмми за вокал, uh -huh. просто потому что это все идет изнутри, это все из пережитого, поэтому музыки критериев очень, как бы, с одной стороны, много, с другой стороны, нет вообще. И для меня сейчас главное, чтобы эта песня нравилась моей маме и ребятам, которые играют вместе со мной. За слова я отвечаю на 101%, потому что ни, никаких слов я не рифмую, просто потому что они подошли в рифму. Это все... Это такой и болтун, потому что я все, все, все время езжу в машине один чаще всего. И что делать человеку, когда он едет далеко сам из Лиссабона во Владивосток, например. У меня был такой пробег зимой за две недели. Конечно, ты слушаешь музыку, о чем-то думаешь, да. что-то, какой-то какой букварь там с алфавитом склеивается в слова, слова-предложения, предложения в сложно-сочлененные предложения. Иногда из этого получается... Мой первый стих я написал в 4 года, он назывался «Радуга». Мама до последнего слова стиха плакала, потом перестала плакать, потому что стих «Радуга» звучал так. «Радуга, радуга, я тебя увидел, радуга, радуга, ты меня услышь». Радуга Радуга, я тебя услышал, а ты меня шишь. Вот так шишь шиш туда, шиш туда приклеился. Именно потому что, на услышь, я ничего больше не нашел. Дуже життєво. У нас второй пісні, яку ви нам зараз заразу буде щось про Райдову чи не буде? Що це за пісня? Без шишей. Следующая песня без шишей. Она очень хорошая, очень добрая. Пролетают дни, я не грущу. Что бы ни случилось, я тебя прощу. А меня простят в небе облака. Пролетают дни, и мы с тобой пока. Сколько можно ждать, у ветров грозы? Сколько разных песен я сложил в часы, Пролетают дни, звуков тишина, отражается в пустоте окна. Когда уходит день, приходит тьма, Умно не светит, но горит всегда сама. И я считаю дни до самого конца, Огонь свечи дрожит в пустой тени лица. Как обидно спать и не видеть снов. Как нелепо ветра ждать Ладье без парусов Пролетают дни Солнце луч потух Просто мысли вслух Нельзя ожить, когда не веришь в дождь Нельзя уплыть, когда ты не плывешь Нельзя не ждать, когда не ждать нельзя Я люблю тебя, и ты люби меня Когда приходит день, уходит тьма Звезда не светит, но горит всегда сама Я считаю дни до самого конца Огонь свечи дрожит в пустой тени лица Таполі сьогодні у нашому ефірі щирі, справжні, і я не побоюсь цього слова. Це хороша ранкова музика для дорослих, тому це що просто молода людина, так навряд чи зрозуміє всю глибину ваших пісень. У мене сину 18 років було коли. Він був в казармі і писав мені якісь смс-ки папа. Спочатку прийшли там слова, акорди там кукушки цоя, або там до дитетей та все, «чайфа чайфою. Сейчас ему 20, и он говорит, папа, а запиши мне, пожалуйста, помнишь, у тебя там Кэш, Гард Брукс, Джонни, там вот эти вот весь наборчик. И очень хорошо слушают. Просто очень тяжело слушать кантри, не понимая английского. Это все равно, что слушать Митяева или Трофима, не понимая русского. Там очень важны тексты. И поэтому в Финляндии, например, кантримены собирают стадионы. У нас особо, я думаю, что не каждый клуб соберется это все послушать. А музыка, Вообще, по определению Шакова музика это вид искусства, в котором емоції, переживання і ідеї передаються з помощью ритмически організованих звуків і полутонов. Ось вот така математика. Но... Про музику і не тільки. Ми з вами ще обов'язково поговоримо. Дякуємо, що прийшли. І кантріанаполісом всі почали сьогодні у нашому ефірі. Олександр Вишневський. Ми повернемось до вас за ліжні хвилини. Це «Гутен Морген.